В Госдуме очередной призыв, который, конечно же, восхищает. Ударить по производству нужно уничтожить заводы в ЕС, которые выпускают дроны для вооруженных сил Украины. Так они вроде сами там выпускают, у них уж закупать скоро будут вроде. Заявили news.ru в Госдуме. Для устранения допустимо использовать любые методы, считает первый зампред Комитета по обороне Алексей Журавлев. Громить караваны на въезде на территорию Украины, устраивать на заводах диверсии. Не, просто вот эта Госдума, они все время говорят, надо все время. Вот я так даже в сторону, да, вот о чем он говорит. Ну, просто был страшный скандал, когда дочка Пугачевой, ну, это Орбакайте, ну, это та, у которой сын, его сейчас фамилия, отца его, считается связь с племянником. И, короче, сейчас в розыске из-за убийства Айшат Буймурадова. Он сейчас прячется вроде в Чечне, ну, в смысле, работает сейчас в Чечне. Вот, когда она упала на сцене, а фонограмма идет, то был скандал, и Госдума такая говорит, надо выступление под фонограмму приравнять к мошенничеству. И даже со страху, случайно там один в Майами живет, ну они там все, многие живут, значит, от российского шоу-бизнеса тратят ваши деньги. Он такой хотел проводить свой юбилей, понимаете, он такой, я не буду, вот так. Мой жанр не терпит дряхлости, говорит. Леонтьев. Вот. А потом так все так, а все. То есть со стороны Госдумы это как бы закончилось. Все таки думали, что надо, и они такие, наверное, друг другу говорят, надо. То есть это же они должны создавать законы-то. А они нет, они просто надо. Все. Вот. И поэтому, если кто-то еще не привык, если кто-то меня слушает не из России, то вы не переживайте. Это все. Это уже конец, скорее всего, истории. А то так-то, ну, понятное дело, что это какой-то как-то, это может триггерить некоторые страны ЕС, такое обращение, да, кто-то даже наверняка это будет преподавать, что вот какая угроза, да какая угроза, их никто уже давно не слушает, всерьез не воспринимает, они ляпнут и дальше спать там, ну, и такие, там, ну, кто их видел, если в России видели людей с определенными стадиями ожирения, ну, скорее всего, как раз они. Ну, так, некоторые замечали. А для устранения, и уже Бастрыкин говорит, что у вас Госдурой называют. Ну, просто я к тому, чтобы давайте так, чтобы это не выглядело так, что это касается чувствительных тем. Чувствительная тема, то, что этими людьми надо заниматься, с ними что-то не то. Для устранения допустимо использовать, значит, любые методы, считает первый зампред, они там какие-то зампреды у них. Громить, еще раз, они что-то скажут, и все. И он уже через 2 минуты уже забыл, они там жрут на 5000 вроде в столовой у них, на один раз поесть, нифига себе. Громить караваны, пенсионеры на 5000 в месяц могут есть, а они там... Один раз похавал и привет. Так нажрешься на целый месяц. Понимаете, пенсионера закормить, вот в месячную еду затолкать в пенсионера. Он тут же забудет, о чем он 2 минуты говорил назад. Он будет думать только о том, как что с этим делать, как выжить-то. Они еле выживают там в Госдуме. Громить караваны на въезде, значит, Украины. Так, ну это все понятно. Значит, форму ранее Минобороны раскрыла адреса производителей дронов в Европе. Для ВСУ филиалы расположены в Лондоне. В Лондоне разгромить, ну давайте. На Мюнхене, Праге, они там все, я так понимаю, что у них там половина родственников живет, особенно Лондон вообще котируется. Мюнхен, Прага, Рига, я вот серьезно отношусь к этому несерьезно. Ну, впрочем, не знаю, вот, что скажете вы, вот может быть я где-то уж слишком несерьезно, может это все серьезно.